Здравствуйте, Максим Харитонович. Вы много лет работали в МИДе, его возглавляли, дипломаты. Вот хотелось бы узнать вашу точку зрения о том, на каком уровне развития сейчас находятся абхазо-российские отношения. Не секрет, что наши отношения развиваются очень успешно, активно. Есть периодические трудности, вызванные не нашими двусторонними отношениями, а внешней обстановкой. Сейчас, вы знаете, идет борьба коллективного Запада против России и ее союзников. Мы с Россией союзники. Естественно, это турбулентный период, мы переживаем вместе. Все нападки и экономические санкции, которые ударяют по России, ударяют и по нам, так же, как и повышение уровня жизни в России, отражается и на нас. Вот. Мы очень взаимосвязаны с Россией. И как бы определять уровень наших отношений сегодня, на этом этапе или на прошлом, как-то трудно. Есть объективные причины, вот, когда такие отношения имеют определенный какой-то характер. Если говорить о самом вот этом периоде, да, всей вот нашей современной истории, вы знаете, что эти отношения были абсолютно разными во все годы. Если говорить о периоде сразу после войны, о блокаде и, так сказать, о ельцинской России, да, и то, какие были отношения тогда. И даже тогда, несмотря на такую открытую прогрузинскую позицию со стороны России, да, и несмотря на блокаду, несмотря на многочисленные проблемы в наших отношениях, руководство Абхазии выступало за то, чтобы наши отношения с Россией строились как между двумя добрыми соседями и союзниками. И наш первый президент заложил фундамент этих отношений, несмотря на многие тогда проблемы, я не буду сейчас это все вспоминать. Затем, вы помните, к власти в России пришел Владимир Владимирович Путин, и как наши отношения изменились и приобрели абсолютно новый характер. Затем последовало признание. И весь этот период, вот, если смотреть, то эти отношения развиваются, они идут только вперед, только вверх. Россия для нас гарант безопасности, и это еще озвучивалось при первом президенте. И позиция Абхазии была такой, что Россия для нас выступает гарантом нашей безопасности, несмотря на то, что тогда ответных сигналов, особенно вот, как бы от руководства России, не было. Были люди, отдельные личности, которые до сих пор, вы всех их знаете, все имена, не буду сейчас всех вспоминать, чтобы никого не пропустить, но их очень много. Люди, благодаря чьим усилиям вот эти отношения приобрели со временем тот характер, который они носят сегодня. Стратегическое партнерство и союзничество. Сегодня, вот на сегодняшний день, в связи с последними событиями некоторыми, очень часто в обществе есть, скажем так, волнение. Да? Многие говорят о том, что мы делимся своим суверенитетом, мы отходим от независимости, многие этого опасаются. Вот как вам кажется, есть ли вот почва действительно для таких опасений? Я считаю, что почвы для этих опасений нет, потому что, вы знаете, жизнь независимого государства – это как прогулка по оживленной улице. Вы не можете идти абсолютно один и игнорировать людей, которые идут вам навстречу. Вы в любом случае взаимодействуете с окружающими. Вы в любом случае как-то становитесь частью этого всего процесса. Мне очень интересно вот сейчас представить действительно независимые государства. Вот новости сегодняшние меня натолкнули на мысль, что одним из самых, допустим, в рейтинге независимых государств сегодня является Йемен и хуситы, которые единственные в арабском мире, которые пытаются оказать поддержку палестинцам. И сегодня они подверглись атакам со стороны США и Великобритании. Есть еще несколько государств, которые являются абсолютно независимыми. С другой стороны, давайте как бы посмотрим на это в некотором сравнении. Вот насколько независима Финляндия по отношению и в сравнении с Абхазией. Да? Финляндия
развитое экономическое государство, признанное член ООН, довольно-таки успешное было все это время. Вот. И сейчас Финляндию втянули в НАТО. США открыто Финляндия диктует, как себя вести по отношению к восточному соседу, к России. Финляндия закрывает границы, отрезает себя от всех поставок, вообще от всех экономических контактов с Россией. Страдает экономически. И страдает экономически. Но давайте посмотрим, в этом случае Финляндия независимое государство, она делится своим суверенитетом с США. А вообще здесь еще очень важно сказать о том, как строятся отношения, допустим, у США с ее сателлитами или союзниками, и как строятся отношения у России с ее союзниками. И в чем не говорю да. сателлитами, потому что это вообще абсолютно две разные вещи, то, как действует США и как действует Россия. И уровень доверия и уровень вообще дискуссии, ведения переговоров, допустим, между Абхазией и Россией, он намного более открытый, продуктивный и равноправный, и взаимовыгодный, чем между американцами и, скажем, Финляндией, вот сейчас, которую я привел в пример. Там вопрос стоит очень просто. Либо да, в интересах Соединенных Штатов или там Запада. В случае с Абхазией Россия всегда проявляла сдержанность. Наши переговоры всегда, ну, по крайней мере, в тех, в которых я участвовал, я не был в других, где было по-другому, поэтому не могу вам сказать. Но в тех, в которых я участвовал, их было много. Эти переговоры, этот диалог всегда был в виде диалога двух равноправных сторон, которые стремятся найти компромисс и прийти к взаимовыгодному решению.